Погодка бомба. Вообще не видно, вот дворники не успевают справляться. Чисто на ощупь еду. Блин, заправился. Такое настроение хорошее сразу. Я плыву, машины плывут. Что за елки-палки тут? Жесть. Зато бензин есть. Ой, у меня дороженька открыта. Только походу не полностью. Ага. Это называется приехал Стасик домой. Пойти ветку эту убрать. Сейчас попробую. Стасик походу себя переоценил. Вот она дорога домой. Ну здесь она заканчивается. Ух, погодка сегодня дала жару. Охренеть, вон, глянь, череп пострадала. В итоге все, парканулся в соседнем дворе, потому что не смог добраться до своего. А меня тут сюрприз дома ожидает. Окошко открыто. Тут все мокро. Тут все мокро. Вот тут тоже веселье в другой комнате. Шторки мокрые все. Вот это веселуха. Зато полы помыл. И ветер надул в квартиру дождевой свежести. Плюсы есть какие-то.